Друзья, всем привет, с вами Будда Гришна. Ну вот правда, она спустя десятилетия, можно сказать, выходит наружу. Дело все в том, что я напомню, когда стали спрашивать у русскоязычных в Америке насчет концертов Иннокента Галкина, рассказали, что билеты с огромной скидкой распространяются через русскоязычные всякие сообщества, и поэтому, в общем-то, люди и приходят, поэтому у него, как он снимает там полные свои залы, чуть ли там не доплачивает, чтобы люди приходили. Так вот, вы знаете, дело все в том, что тогда в Америке русскоязычные сказали, что единственная заслуга Иннокента Галкина, что он муж Пугачевой, а Орбакайте, что она дочь Пугачевой. И вот сегодня читаю о том, что на концерте, живом концерте в Таллине Кристина Орбакайте показала реальные вокальные данные. Люди пишут следующее. Ну, приходится скрипеть. Значит, вот что, собственно говоря, по этому поводу пишут. Не в маму такие вокальные данные, но она очень хочет петь. Пусть поет на бэк-вокале. Это пишут люди. Те люди, которые побывали на концерте, услышали живое пение ее, не под фонограмму. Вы знаете, но это же ведь не секрет был никогда, что дочь Пугачевой не обладает, скажем, такими выдающимися, мягко говоря, вокальными данными. И тут кто-то недавно рассказывал, заходит гримерка Пугачева, Киркоров и кто-то там третий. Она Пугачева срывает, говорит, здесь будет Кристи. Ну, то есть Орбакайте где хотела, там и была, собственно говоря. Я не думаю, что если бы не Пугачева, значит, то Орбакайте в принципе, в общем-то говоря, где-то снялась бы или стала бы кем-то связанным с вот такой деятельностью, которой она сейчас занимается. Ну и лишним доказательством является то, что они сейчас находятся в так называемом свободном мире, как они говорят, и ничто им не мешает реализовать себя, ничто им не мешает снять замечательнейший клип, написать и спеть замечательнейшую песню, которая там станет суперпопулярной. Но мы этого не видим и не увидим, самое что главное, потому что только здесь, используя свои связи, раскрутку, они могут все это раскрутить, за уши притянуть и презентовать народу, как будто бы это всем все понравилось. На самом деле делают это все сами для себя. И вот, собственно говоря, что люди пишут после концерта. По мнению комментаторов, без фонограммы певица не поет, а скорее кричит или громко говорит. Вот что пишут люди. Без фонограммы тяжело, приходится скрипеть, отметил его пользователь с ником Наталья. Да она же не поет, громко говорит или визжит, как потерпевшая, удивилась некая Алена. И так голоса не было, а теперь просто выкрики, делится мнением Марина. Друзья, ну вы знаете, люди ходили, Орбакайте приезжает, здесь ее раскрутили, она знаменитая, известная. Помню, у меня бабушка ходила на концерт Орбакайте, это было очень-очень давно, очень. И им там выделяли какие-то билеты, и вот она ходила. И она мне говорит, ты знаешь, ну, поет она вообще так себе, танцует хорошо. Вот, говорит, танцует, да, вот хореография, там все это. То есть уже тогда все это было понятно, что это все за уши притянуто. Но только сейчас, когда Пугачева нет в стране, люди там за границей слушая и не будучи одурманенные вот этой вот, скажем так, раскруткой, которая здесь происходит, воспринимают так, как есть, и понимают, что это, конечно, вот так, как они говорят. Друзья, что вы думаете на сей счет? У нас, кстати говоря, вы знаете, до сих пор в определенной степени продолжается. Шутят те комики, которые вообще... Люди пишут, как Юлиан Певец правильно сказал, километры правды. Это не смешно, уберите. На первый канал тянут каких-то юмористов, которые, извините, вместо юмора смехуёчки у них какие-то. Поют артисты, которых люди просят, чтобы уже давно убрали. Кто для кого это делает? Чтобы деньги поделить, может быть. Но к творчеству это уже давно, мне кажется, никакого отношения не имеет. Единицы можно назвать артистов, которые люди действительно рады видеть и понимают, что это патриот своей страны и человек вообще с какими-то правильными понятиями. А так, по большому счету, все это раскрутка есть. Друзья, что думаете на сей счет? Пишите в комментариях. С вами был Будда Гришна. Подписывайтесь на канал, кому интересно. Если вам нравится то, что я делаю, можете поддержать канал Будда Гришна. Ссылочку в закрепленном комментарии в описании к видео. Друзья, кстати, блокировок, замедления YouTube, еще раз повторюсь, приглашаю вас на альтернативные площадки. Ссылочка будет вот здесь внизу. В первую очередь, конечно, это телеграм-канал Будда Гришна, новости.
Новости 24/7 круглосуточно, многие с моими комментариями. Друзья, там выходят видео о политике, публикации на политические темы. Все самое интересное со всего телеграма, интернета в одном месте. Мои личные фото, видео, стихотворения, если их так можно назвать, картины, рисунки, мнения, публикации, друзья, все там. Поэтому я вас приглашаю, что называется, добро пожаловать. Жду вас всех с нетерпением. Надеюсь, вам там будет очень интересно. Друзья, также внизу ВК, видео, Дзен.Ртюб, почта, рекламы и сотрудничество. Успехов, здоровья, всем пока. До встречи.